Всем привет, друзья! Вы на канале Нива Легенд, и сегодня мы с паркетосами на карьерном оффроуде. На воскресной прогулке. Сегодня у нас Паша на нитке рассекает. Чего нас с собой не взяли, гады? У тебя ж не патриот. А я Я ж нарисовал. Нива утонула бы нахуй. Радуешься. Терраса воскресенье. Короче, до карьеров не доедем, наверное. Надо лебедить. Антоха, ты будешь вперед лебедиться? А? Вперед лебедиться будешь или назад дернем динамкой? Ни вперед, ни шага назад. Давай динамкой дернем назад. Александр, успокойся, у нас была цель проехать вперед и развернуться. Вперед. Нужно ехать туда, где не проехали. Смотреть, как это получится у него. Секунда мотора. Самое интересное там. Здесь неинтересно. Ну все, вон дорога уже есть. Можно ехать. Антон, только сильно не рви. Все понятно, метр назад отъедешь. О! Отлично, отлично, отлично. Стой, динамку замотали. Стой, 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 стой! Давай вперед, Пашка. Молодец. Вот так вот, Паша, да, с первым крещением себя. О, какая красивая Нива стала. Не, эти, которые противотуманные, мы же их топили там 24 раза, поэтому а горит только один. А дорого? Задний, а там перцелик, наверное. Недорого. Пашка, ну как, скажи. Что-что? На нервы меня. Да нормально, мне кажется, адреналинчика капнул, прохапнул. Это вам не каптур. Грамм 200. Спасатель наш. Моща, видишь, моща. Это стеклоподъемник включаем. На УАЗе вообще можно ездить везде.
Ну иди уже покажи, что может моя любимая машина. У меня забор воздуха вот здесь. Перенесен вниз из-за фронтального интеркулера. Поэтому немного стремновато там, где глубоко. Надо брать туда, где не кажется ход воздуха с правой стороны вверху. А. Пашка, ну покажи что-нибудь. Подумай, где ты можешь проехать. Японцы делают. Да, ты куда поехал? Паш. Отойди, отойди. Дим, ты видишь, что он хочет сделать вообще? Он, по-моему, перегнуть хочет какую-то палку, блин. Еще смолой там. Вообще вот так вот. Ну чуть-чуть. Попробуй сейчас. Равняй! Равняй вправо! Колесо вправо! Вот так! Нет! Лучше вкус, чем, блядь! Вправо колесо, блядь, надо не бояться повернуть! Вправо колесо, бля! Стой! Не едь! Не едь! Постой, Антон! Подожди.
Пацаны, вот так вот, короче, Audi делает все. Я всегда говорил про это. Сюда не заехал никто, кроме Audi Q7. Никто пока не заехал сюда. Хорошо заезжаешь, далеко. Конечно, будет контент. Мы попкорн купили, колу детскую. Марика, скажи, оффроуд. Оффроуд у нас тут. Ева, скажи, бездорожье. Бездорожье. УАЗ Патриот, паркетосы. Молодость и отвага. Давай, новая резина. Понял, что Дастер может. Дастер может. Просто легко. Тут вообще нет препятствий для Дастера. Ну только 690 где-нибудь уже здесь пускают. Значит, такой расклад. УАЗ Патриот, паркетосы, девчонки, внедорожья и Audi Q7. Сегодня это Audi Q7, 100%. Вот она. Нет, конечно, Prado. Конечно, Prado тоже дал. Ребята вообще ездят по всякому говну легко. Самый правильный полный привод. Вау. Смотрите, как девушка нежно едет. Легко. Ходы подвески очень хорошие. Я бы еще в Чироке 4-литровый мотор вообще не. Если бы у бабушки был, она была бы дедушкой. Я бы взлетал в такие эти, блядь, просто. А что это вы тут делаете? Кайфуете? Кайфуем, смотрим, как Дастер, где застрянет. Но он на АТшке, ему уже как-то полегче. Учиться. Слушай, ну он опять пытается. Наконец-то, ура! Заехал. Слушай, работа, конечно, Quattro, она идеальная просто. Теперь здесь еще заезд. Давай. Ну что, получилось? С первого раза получилось. А то, что Вот она я ему. профессионал.
пробовал, получилось. Ой, по снегу. Джип берет целину. Стой. Вот поэтому я не хочу на эту горку ехать. Стой, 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 не крути колеса точно. Просто уже глубже заехала, уже глубже, чем в прошлый раз. А там уже надо... Ноги где-то у меня, куда ее лебезить? Будем лебезиться. Да, вы очень дергали. Там яма, лучше. Уже не так страшно. Я убедился. Держит.
у меня, она боком не есть. Есть. Просто больше газу. Давай еще немножко больше. Рыбку жалко, блин, елки-палки. И дерево тоже. Восстанавливает природу. Какое место интересное. Пашка, нас снимай. Сейчас поедет папа. Не все так просто. Давай попробуем в другую сторону. Давай Ну попробуй еще разок. Да. Да езжай. Ломает, видишь, колеса? Все, нет ее. Намотала. Отлично, отлично. Все, дальше я думаю, что он уже поедет сам. Ну так. Спасибо. Иди за пивом, что тут говорить. Куда? Куда? В магазин. Мне понравилась картинка. На колесе тут чуть-чуть намотала. Вот так. Кардан сломал. Заехал? О, сейчас зайдет, наверное, точно зашел. Все.
Я вот думаю, может теперь опять так юшку перейти. Но он, Антон, на эту горку ни разу не заезжал. Артур, что-то я его Антоном хотел назвать. Объедь Прадо, заедь от Прадо, ёлки-моталки, второй год ездит на эту горку, бля. Уже все бабки померли с того года, как ты начал туда заезжать. Ну это вам не это. Провалился мир вдруг в ее глаза. За одно мгновение успела ты все мне рассказать. Пожалуйста. Помогай, помоги мне не отвести тебя взгляд. О май гад, донеси, не Зверюга. отступить и не знать назад. Не отступить и не знать назад. Я жую слова, как листья коки. Посмотрю на ноги, помогите боги, не сойти с ума. Ты же создана. С морского ветра. Ты с другой планеты. Пожалуйста. О-хо-хо! Ну все, запускаем Пашку в озеро на Нике. Своим взглядом ты все мне рассказать. О май гад, помоги мне не отвести тебя взгляд. Пашке эта горочка понравилась. О, наконец-то, наконец-то! Ура! Мы это сделали! Виталик сказал, сапоги жевать не будет. Я топлю, да.
Интересно. Ну, такое ощущение, что... Опа! Всем пока. Вы были на канале Нива Легенд. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и рассказывайте про нас своим друзьям. А мы не поддержки. прощаемся, а говорим вам до новых встреч. Да-да. Ну как тебе? Да, не, понятно, подъезжает он чуть 1,5 метра до вертикальной стенки.